Всем привет, дорогие друзья, с вами Кирилл Саакаст и Петруха, и добро пожаловать на канал Криптогеймеры. Сегодня, друзья, покажем новый проект Hodl God. Петруха, здорово! Кирилл, здорово, всем зрителям привет, спасибо за ваши лайки и подписки. Да, какая-то интересная игра, какой-то 3D движение, экшен, да, для блокчейн игр это что-то новое, непредвиденное. Э, Да, игры такого именно плана, по-моему, в принципе, мы не видели, чтобы были уже на такой стадии разработки, друзья. Это Deathmatch. Сейчас просто покажу практику, насколько игра рабочая, и потом, естественно, зайдем в пару игр, посмотрим вообще сам геймплей. Пока там Петруха расскажет что-нибудь интересное вообще, наверное, про проект. Да, игра сделана на движке Engine Unreal, поэтому так все классно, красиво. Под капотом у него блокчейн VAX, да, это, кто может в курсе, слышал, Alien Worlds, всякие NFT проекты. И вся система здесь больше заточена на NFT-шки, да, то есть NFT-шки в виде скинов. То есть это какие-то... Вы собираете там несколько NFT-шек, объединяете, и вы превращаете там в какого-то скелета там, или еще. То есть не стандартная вот эта вот моделька у вас будет, а более такая необычная. Может быть, когда будут практичные бои, нам встретятся такие донатеры, да. В чем еще они тут хотят сделать play to earn, да, игра и зарабатывает, это в том, что победитель десматча есть 30% шанс, что на карте будет серебряный ключ, это вроде как лотерейный билет, чтобы получить NFT-шку, или 10% шанс получения золотого слитка. То есть это ты бежишь, как, я не знаю, в старом Квейке, да, там, поднимаешь броню, и она у тебя, грубо говоря, над головой как баф висит. И все это видят, все пытаются тебя убить. Надо остаться последним в живых, имея этот баф. Тогда ты его получишь. Вот, пока игра, конечно, в раннем стадии, видно, что разработчики работают, фиксят, меняют немножко скиллы, меняют механику, физику, где-то что-то лагает, что-то пинги не срабатывают. Мы видим вот синий экран, да, который сужается. Это как Battle Royale у нас. Такая механика заставляет вас в конце игры все-таки друг с другом побиться, да, иначе на вас Да, пройдет. защита от кемперов. Кто хочет где-то на краю карты торчать, она как бы заставляет перемещаться. Как вы можете увидеть, еще параллельно есть два оружия в игре. Это мечи спаренные и лук. И скиллы как раз таки заточены под это взаимодействие. Есть всякие там разрывные выстрелы. То есть они используются за счет у нас маны. В игре есть одна хилка, то есть один скилл, который может восполнить ваше здоровье, он тратится тоже за ману. Есть, естественно, хп сверху слева красненьким обозначено. Желтенькая это стамина, то есть это всякие вот эти дэши, которые мы можем делать. Сейчас в игру добавили вот новую функцию, такой какие-то, видите, как такого полупролета какого-то. То есть раньше не было, вот это сделали буквально недавно. Но, в принципе, особо в практике показать больше нечего. Давайте перейдем уже к игре и посмотрим, насколько все это динамично смотрится. Да, я пока, может быть, расскажу, почему такое название. То есть, кто не в крипте, может, не в теме. Ходл, это был такой мем, чувак там в 2000 каком-то там 2012 году, когда биткоин очередной раз падал в цене, скрашивался там со $100 до $3, все там были в панике. И вот чувак на форуме, такой был старый аудовый форум, где всякие криптоны общались, переписывались. Ставьте лайк, кто знает, что такое форум. Вот, он там чувак написал, типа, не паникуйте, не продавайте, держите свои биткоины. И он опечатался в слове, пост был на английском, в слове hold, да, это типа держи. Он написал hodl. И с тех пор это все было подхвачено криптосообществом. И теперь, когда вы где-нибудь видите в Твиттере или каких-нибудь форумах, сообщениях, то люди пишут hodl. Это значит, типа, у меня там алмазные руки, я не продаю, я держу, типа, валюту. И вот они назвали это, типа, боги ходла, да, можно так сказать. Так, ну вот у нас, кстати, пока не забыл, две карты есть в игре. Это вот эта новая карта, есть такая более светлая, где я показывал какое-то подземелье. Как вы можете видеть, на этой карте почему-то все время меньше народу играет. То есть на другой там бывает человек по 10 бывает за матч, а здесь вот видите 3 человека пока. Уже есть первое Она, столкновение. она более
просторная, обширная. Ну, Ну, вот эта карта, она такая прям, не знаю, тут... Я, видите, пытаюсь ключик найти какой-нибудь там. Ну, вот здесь тесные помещения, а вот другая, да, более открытая. Конечно, поинтереснее-то и более светлая. Вот пытаются там ныкаться, ребята, давайте пытаемся его прострелить, наверное. Так, нет, что-то пока не выходит. Ну, всего 3 игрока, это, конечно, маловато. Вот именно на этой карте. Но это как повезет, друзья. Тут пошел сам прыгать. О, как сильно меня пробил. Вот это, видите, чувак что-то знает, как прыгать. всё, Когда мы это умираем, да, можно посмотреть сразу с другими игроками, которые более умелые. Ни одного скина в игре нет. Сейчас еще зайдем на пару карт, посмотрим. Ну, для большего эффекта. Потому что Да. просто ребята перестреливаются тут. Здесь такая интересная механика, что есть что-то наподобие Rocket Jump, как в Quake раньше, да, было. То есть вы прыгаете вверх. И... Ну, это как раз новая функция, вот, которую я пока не очень понимаю, как вообще делать. Некоторые летают прям полкарты здесь вот. Человек застрелил и победил. Ну, тут мало народу было. Если подбираешь какой-то ключик, или вот это ФТ, она у тебя, получается, будет над головой, а это, сами понимаете, заведомо прицел на вас, потому что каждый хочет вас убить, забрать ключ и остаться потом последним, чтобы залутать именно заветный лут. Так, сейчас прогрузится мое поражение. За убийство врага начисляют опыт. К сожалению, я еще ни разу не победил, поэтому за победу, наверное, тоже начисляется какой-то опыт, но пока не удавалось получить заветные надписи Winner, а не Lost. Да, ну по опыту сейчас идет здесь лидерборд, то есть какая-то механика заложена, пока еще не реализована. Вроде они обещают какие-то награды, сезоны. Ну, это было Да. прикольно, то есть был бы-то в этом смысл больше. Мгм. Как видите, у меня показан опыт, это 137, это сколько я убил, там, по-моему, за убийство дают либо 10, 15, 20, что-то такое. Вот видите, да, вот эта карта как-то пободрее народу, не знаю, такое ощущение, что 100 ливают, может быть, даже фиг знает, потому что на той постоянно мало народу, на этой постоянно дофига. Может быть, как-то со старой версии клиента, да, то есть эта карта же новая, может, как-то играют не обновившись. Не знаю, потому что я в игру не смог зайти, не обновившись. Мгм. Интересно. Ну, там уже ребята бегают со скинами. Да. Пока немножко похалдим, потому что слишком много народу. Ну, скины, конечно, видно за 3 километра. Они Скины такой цвет. непонятно, да, как бы есть смысл, если их видно вообще очень жестко. Вот видите, летает типок. Да, полетел. Ну, еще, естественно, надо сказать, что по время игры ощущается такой немножко рассинхрон, да, можно, наверное, Да, ответить, бывает такое. игры с сервером. Видно, что немножко тяжело поймать пинг, хитбокс и все остальное. То есть надо пытаться учитывать на удачу бить рядом. Ну да, тут наперед, на опережение. О, попал по нему. Ну вот, правда, урона с лука не очень много, на самом деле. И тебе тоже 2 стрелы вон торчит в экране. Это, по-моему, ну, кстати, стрела что-то слабо бьет. Да. Еще ты забыл сказать, что есть здесь такая механика, как заморозки, да? Да, но Вроде это скиллы как раз скилловушки. Ну, то я думаю, мы увидим, когда меня убьют. Обычно меня убивают именно с этой комбинацией. Да, единственный вариант с нее выйти, это использовать хилку, да, и она как бы снимает у вас заморозку. Обычно тебя ловят так, когда ты что подхилялся, у тебя жизни подняли, и тебя замораживают, и все, ты сидишь, и у тебя прилетает бэкстеп. О, видите, опыт получил? Это ассист. В кого-то там пробил, его убили. Красава. Там летает. Взлетай, учись летать. Да. Что можно сказать, что предыдущие... Вот видите, заморозили его, получается. И сразу убили. В предыдущей версии игры была немножко другая мета по скиллам, по механике. И все Да, там все в ближнем бою, по-моему, атаковали. Сейчас, наоборот, все в дальнем бьют. Из этих дэшей, что ли? Да, наверное, более сложно пробить и более тяжело сблизиться. Более сейчас вот начинаются эти рокет-джампы, да, в воздухе, то это можно вообще забыть.
Еще вроде есть механика, мы прочитали, что кнопкой Tab как-то фиксируется цель, таргет, потом с мяча как-то проще попадать. Но у нас что-то не выходило так. Да. Это, походу, для опытных уже бойцов. Ну, что можно еще сказать? Они там, как обычно, все сейчас проекты пытаются заработать денег, продают какие-то паки и нефтишки. Забыл сказать, что такое ключ, да? Ключ — это как бы ваш лотерейный билет на NFT-шку, а золотой слиток, если попадется на карте и вы выиграете, то со слов разработчиков это вроде около $20. То есть подтвердить и опровергнуть мы пока это не можем. Потому что мы еще не смогли это залутать. Да. Еще есть какая-то здесь экономика, это у них есть какие-то void шарды. Эти void шарды, токены называются void, они как бы используются вроде как для стейкинга, еще для чего-то. И ими же они пытаются сделать программу для стримеров, для контент-мейкеров, да. То есть там есть программа, можно стримить эту игру и что-то заработать. То есть там до 10 часов в день по максималке можно стримить. Для этого надо иметь 500 подписчиков на ютубе, либо просто на Twitch. Но новое правило они ввели, надо показывать свое лицо, вебку, микрофон, включенный звук, и вы должны играть, а не сидеть в меню, грубо говоря, да. Потом вы свой ввод куда-то там им отправляете, они там руками проверяют. То есть пока еще у них таком... Опа. Блин. Засушился, да? Это было близко. А может и нет. Вроде уже, видите, пару человек оставалось тут в этом экшене. Ну, и, на самом деле, экшен, конечно, здесь такой. Если бы вот не пинг еще, да, чуть-чуть не было такого ощущения рассинхрона, конечно, бои динамичные. Проблема в том, что тяжело понять, как вот это прыгать, именно система урона, потому что иногда с лука стреляешь, вроде попал. Ну, кажется, по идее, да, в обычных играх там с лука-то как бы очень большой должен быть урон. А здесь не ощущается вот этот урон именно. Вроде еще есть какие-то командные игры, партии, да, то есть мы еще не пробовали, но в меню есть, то есть может быть какой-то мини-командой залетать, да. Да, есть там Вот. система именно пати, но вот мы не пробовали играть, насколько это актуально. Я думаю, как вот, знаешь, там по фанчику залететь командой с подписчиками, порубиться, это нормальная тема такая. Типа ничего сильно не ожидая от игры, просто так по фану, да. А если еще что-нибудь в результате получится залутать, то почему бы и нет, да? Да, по поводу, кстати, ключей, по-моему, каждые 5 игр где-то видел, что у кого-то ключик есть. Поэтому, в принципе, если долго играть, можно что-то заработать. Но вот не знаю, тут, конечно, от скилла много зависит. Если побеждать, да, то шансы, я думаю, есть. Но если вот так, ну, бить, как я, то шансов немного, потому что, как ни крути, в конце надо все-таки выжить и забрать еще лут, а не просто, да, полутать в игре. Если бы можно было просто где-то нашел на карте, и как бы у тебя раз в инвентаре, надо еще остаться, получается, последним и забрать этот лут. Да, можно, наверное, немножко рассказать еще про предысторию. То есть эта компания называется Anesus, и они начали вообще разработку этой игры и старт на блокчейне EOS, да. Есть такой блокчейн, в какое-то время на хайпе, и там все думали, что он там убийца эфириума будет. Многие туда ломанулись, ну, в конце концов, там какие-то свои проблемы. И вот сейчас они вроде как совсем недавно переехали на вот этот VAX блокчейн, да, и пытаются на нем какими-то бесплатными транзакциями это все для игроков облегчить. Естественно, там технические проблемы, переезды и смена токена, смена названия, это все такое. Как во всех проектах, не все так просто, да? Ух ты! Вот что меня с двух выстрелов убил. Вот это непонятно. Я по нему 2 раза попал в упор с этих со сколоченных выстрелов. А толку... Ищи донатера, покажи скины какие-нибудь. А что-то донаторов мало. Вот как-то до этого в каждой игре у всех по скину были какие-то фиолетовые, красные, синие, зеленые. А тут что-то какие-то... Что-то не видно донатеров. Там много людей на карте? Нет. Значит, ищи прыгуна какого-нибудь, интересно посмотреть за ним.
Да, можно всегда посмотреть, как тут играют. Приходится ждать до конца матча, потому что иначе опыт не начислится. Ну, если вам нужен опыт, не знаю. Поехала дуэль. Ну, осколочные. Некоторые тут, конечно, четко играют, прям там трапают. Но сейчас в последнее время, знаете, вот трапов мало кидают, эти ледяные ловушки, и с мяча мало дерутся. А вот до этого как-то все старались именно с мяча драться больше. Все-таки, когда добавили вот эти прыжки какие-то там двойные, это позволяет больше манцевать. Да, но зато они поломали немножко физику или анимацию, да, то есть раньше было прям Да. четко все работало, а сейчас такое ощущение, что будто персонажи парят, да, каким-то мап-хэком, там, спид-хэком, как будто бы не касаются земли, да, прям. Вот это подхиливается он. Проблема вот хилки, то что тут баланс маны. Как бы не получится спамить все скиллы. То есть там хилку проюзал, если попался в длинную ловушку, это сразу почти рип. Потому что там с мяча пробивает довольно-таки весомо. Вот пытается какие-то пробивать. Все-таки, мне кажется, это не ловушка, а именно какой-то ледяной удар с мяча. Там есть тройка, это типа он как ледяную ловушку ставит. А вот если равно, то есть после девятки, это вроде как можно с удара ледяного заморозить. Попытки здесь пытается выжить. Не, ну так бои динамичные. Тут Боб хотел спрятаться. Не вышло. Вот некоторые, видите, как прыгают прям круто. Да, то есть поднимаешь камеру вверх, взгляд вверх. Вот вообще непонятно, как вот так прыгают. Вот как будто реально Rocket Jump. Только как они делают, я вот не знаю. Я пытаюсь, у меня не получается так сделать. А это на самом деле очень жесткая тема. Знают какие-то, видимо, места, точки, где, может, напрактиковались, да? Ну, может быть, какая-то физика уязвимая. Какой-то карниз, там, какую-то ступеньку делают второй прыжок. В результате такое ощущение, что... Сныкался, видите? Хочет остаться последним. Или что это? Слив боя, что ли? Ну-ка, мы сейчас увидим это. Вот один с лука пытается, другой с меча. Вот ледяная ложка в спину, чик, и это покойник сразу. Ладно, давай, наверное, еще последнюю катку сыграем, да, и в принципе... Опа, в текстуру улетели. Ну, видите, игра работает, да, в принципе, матчи, ну, как ловятся, ищутся быстро. Это, конечно, плюс игры. Плюс 7 дней назад примерно было огромное обновление на 1,5 гигабайта, да? Да, добавили вот новую карту, там небольшие эти реворки там с этими рокет-джампами добавления. То есть в игру что-то добавляют. По скиллам ничего не добавили. То есть эти все скиллы, которые были, если как-то можно будет потом менять, знаете, как, допустим, перед матчем, да, набрал какой-то набор своих скиллов, это будет прикольно все. То есть это будет интересно, как реализовывать будут сами разработчики, непонятно. То есть будут добавить просто карты, скины, да. Здесь не ясно именно направление. Так, поехал поиск. Ну, вот приятно то, что поиск быстрый. То есть, вот бывает, не прогружается, нажимаешь вот заново, да, не загрузилась игра, нажимаем заново, поиск, и вот так, манипуляции 5, и какую-то игру он найдет. То есть, не пока надо... Кирилл ищет игру, вы там напишите нам в комментарии, как вам такой жанр, интересно ли, придете ли вы на стрим поиграть с нами, такой десматч. Да, заодно можете научите рокет-джампом. Так, ну эта карта отстой. Мне не нравится эта карта, она новая, она отстой. Она какая-то темная. О, кстати, вот в этой комнате я, короче, нашел до этого ключик. Я один раз мне получилось залутать ключик, но не смог я выжить с ним, к сожалению. Это как будто какая-то гробница. И ключик так просто валялся на земле. Что, естественно, круто. Да. Ну, вот смотрите, здесь намного народу больше. То есть, не знаю, не знаю. Вот обычно просто на предыдущей, на светлой карте, все равно как-то было больше еще людей, а на этой меньше. Не знаю, с чем это связано пока. Может, Вы просто видели, кажется. Смотри, пару-тройку игроков есть 22-23 пинг. Да, вот Харк, это уже попадался. Я уже запоминаю, ребят, уже есть. Да. Опа. Он не в курсе, да? Ну, не в курсе, что я здесь не один. Видите, как мне попал хорошо? Сразу полжизни. Ну, вот по вроде они сделали какое-то обновление, сказали, что попадение стрелы с определенной дистанции. О, все, это покойник. У меня затрапал, у меня еще хилка КД была, но успел откдшиться. Значит, ты не можешь его домашнить? Почему ты не бьешь?
Я пытался отхилиться. Так, потому что меня еще не затрапнул. Слышь, какой-то трап непонятный. Все, он пошел на сближение. У меня хил КД еще. Слушай, чтобы убежать, да? Пытаюсь свалить от него. Давай на характере его. Скажи, кто тут батя в здании. Это мясорубка полная. Да. То есть, блин, как же дверь тут долго открывается? Это просто Unreal. Прыжок, нет? Не пройдет? Она вообще не открывается, эта дверь. Не знаю, это конченая дверь, вот реально. Она причем, я стою, она должна спускаться вниз, она не спускается, она поднимается. И в итоге, короче, не смогли мы выбраться здесь. Надеюсь, этого чела все тоже пришлют так же, как нуба. Кстати, что скинов не видно, ребят? Странно, да? До этого мы бегали, там как бы у каждого второго было по скину. Вот видите, затрапали его. И вот единственное спасение от трапа — это хилка. Если хилка в КД, там пробивает очень сильно. Да, но вот карта темная вот эта. Все, там мясорубка закончилась. Ну да, зато чел летает тут. О, забрался, смотри, в середину. Вот как-то он прям... Тренируется, да? Очень легко как-то он прыгает. Ну и все, вот 1-1 остались, походу. Этот все с дверью не может победить дверь. Так у него дверь не открывается, походу. Как у меня не открывалась. А, вышел. Сейчас его отделают. Вот видите, как они прям прыгают и в воздухе прям стреляют. Парят еще, да? Не, ну это видно, какие-то это задроты попали сюда. Это явно... А, тут еще какие-то есть. Ну вот темный скин вот этот вообще нормальный. В плане того, что... Ну это не скин, это обычный костюм фришный. Как бы его тут на этой карте не видно толком некоторых людей. Вот. Все пытаются стрелять. Видел, дэш в воздухе, то есть с прыжка как-то. Какие-то прям... Как там фильм был, да? Тигр и дракон, там бой. Или полет, как назывался такой. Красивый азиатский фильм, где они там в воздухе летали и били морды друг другу. Здесь только не бьют морды, здесь стреляют они. О, поехала дуэль. Ну, на этой карте как-то динамики меньше, да? Она какая-то такая. Тут если в узком проходе зажмешься, то это вообще боль. Как у тебя было на старте, да? Да, это просто надо как-то понимать, что лучше делать. Один чел просто бегает, другой пытается стрелять. А, его просаживают, видите, он тут отхиливался. Вот не может залезть теперь. О, ловушка. Все себе. Это прям next level. Ой, как сильно он просел. Next level. Ему больше. Видите, пытаются разводить друг друга, ребята. Прыг, скок. Притом эти прыжки не жрут стамину, я смотрю, да? А, тут у нас не показано его стамина. А, это твоя. Да. Это жалко, конечно. Да, был лучше, если показывал. Так, смотри, насколько высоко, да? Охо. Это преимущество высоты, знаете, как в играх есть, в РПГ, где там с лука стреляешь, если ты на возвышенности, там больше урона. Так, ну вот такой вот проект, друзья. Не знаю, что думаете. Напишите, естественно, в комментариях. В принципе, больше рассказать особо и нечего. Да, может быть, подрубим на стриме, если вы с нами присоединитесь. Выявите желание играть в такое. Просто качается игра, там не так сложно. Вроде кошелек создается по Google аккаунту. То есть он там линкуется. То есть все просто до боли просто. Да? И, наверное, все, да? Ну да. Тут, в принципе, добавить особо нечего. Ачивки есть, которых еще пока не добавили. Лудерборд. Топов. И на этом, друзья, я думаю, все. Подписывайтесь на канал, ставьте палец вверх. И, конечно же, всем удачи и пока-пока.